мне улыбнулась редкая удача, я тут присел тут ребята приехали на такой тюнинг на тюнинг вы не поверите но тормозных ручек вон они там золотистые лежат сейчас он будет их откручивать и менять вы просто не поверите, вроде. я сам в шоке что даже такой тюнинг существует мотик прикольный безусловно, он Довольно должен быть шустрым Но вот этот тюнинг Сейчас я не буду ваше время отнимать Я просто сейчас на паузу поставлю Хотя, не хотя нет, это все происходит очень быстро Вот он просто взял Видимо в цвет ее Стоек амортизаторный Он хочет поменять ей тормозную ручку. Я думаю, что нет, наверное, это правая у нас, да, тормозная, а левая это сцепление. Поскольку вот там внизу рычаг приключения передач, наверное, левое это сцепление. Ну что, есть уже визуальная разница. В принципе, в принципе, прикольно, что они заморачиваются даже на такие мелочи. Это значит, что им не все равно на свой транспорт. Все, что она не заморачивается, потому что у нее голубые глаза. Линзы, она мучается на себе. Свой мотоцикл она любит, причем мотоцикл, если не ошибаюсь, это Honda. Это, видимо, мини-байк. Все, вот, даже, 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 убирается как-то. Ну а что, теперь гораздо лучше. С двумя ручками с золотыми. Он пробует, как работают тормоза. Переключение скорости. Ну, точнее, сцепление. И, ну, тоже тюнинг. Мне вообще нравится, когда человек что-то делает со своим транспортным средством.